40 за І навіть дощ, який намагався накрапити, нам не завадить, сьогодні висловити ті думки, які у вас накопичилися. Я сподіваюся, вас їх чимало тих зубов, правильно? Прошу, а, бажаючи підходити на цю імпровізовану сцену і говорити те, що ви думаєте з того, що відбулося в Черкасах. Думати про ті, які вибори пройшли в Черкасах. Тобто, ще раз бажаючи підходити, записуємося і висновую свої думки. А першим я хотів би надати слово шановній умінній місті Черкаси Роману Діскату. Прошу привітати його. як у вибори. черкасах проходят на, на таком уровне и в таких условиях уже не первый год. в да? 2000, э, сначала тут купил Шубрич, потом приехал Субы, потом купил подпласты Теперь пытается сфальсифицировать эти выборы уже новая команда Адамыча, которую он хочет привести вместе с собой в эту виску раз. На данный момент сейчас в ЦВК обнаружены фальшивые бюллетени, которые не соответствуют тому образцу, который передал ЦВК. Эти бюллетени, переданные нами в МВД, сейчас будут проведены следственные действия. И мы узнаем, подживы эти люди или действительно подлинные, как говорит команда Вильных Демократов. Мы сейчас пожинаем те плоды, которые мы посеяли еще давным-давно. Те же люди, которые были в комиссиях и личных выборных, выборных комиссий. и сейчас проводят, были, проводили выборы в 2004, 2010, 2012 году, проводят эти выборы сейчас. Мы, команда Батьковщины, не, си, не снимаем себя ответственности за подбор тех кадров, которые были в ДВК. Но сейчас мы выступаем с тем, чтобы в единичные комиссии больше не входили те люди, которые Фальсифицировали выборы в 2004 году, в 2010 году, в 2012 году. Мы будем добиваться переизбра... перевыборов? Да! Я хочу... Что у нас?